наша новая сыроварня. Подача воды, верхний уровень, сливной экран, блок управления новый. Я нем сегодня немного расскажу вам. Блок управления. Общее питание, терморегулятор, включение тена и включение звуковой сигнализации по достижению температуры. Значит, настройка терморегулятора. Выставляем температуру, допустим, нам нужно 33 градуса. Выставляем 32,5. Режим вход. Дельта ноль пять тридцать два и пять так же само режим ход дельта ноль пять заливаем молоко в рабочую емкость и начинаем барить ноль пять залили 8 литров молока в 15 литровую сыроварню температура у нас выстроена 32,5 ход 0,5 32,5 ход 0,5 значит включаем тен и включаем звуковые сигнализации по достижению температуры Берем датчик, опускаем в молоко, Версия пилотная, поэтому Пока так Температура практически уравнялась Сейчас 32,5 Зазвучит звуковая сигнализация Чем удобно Выставляем температуру пастеризации 65 градусов и по достижении заданной температуры 65 градусов у нас срабатывает звуковая сигнализация. То есть пока молоко у нас нагревается, можно заниматься своими делами. Когда температура достигнет, сработает звуковая сигнализация, можно будет прийти, услышать, как бы отключить. Потом выждать время и через рубашку пропустить холодную воду, охладить молоко. Дальше по стандарту добавляем сочужный фермент. Сыр мы сегодня сварим самый простой, свежий, быстрый сыр, бабушкин сыр, кто так называет. Нам важен сам эксперимент. Размешаем чужой фермент. Чем удобен датчик? Можно прям не мешать. порезали наш сырный сгусток. Нужно его немного вымешать. Более-менее уплотнился. Температура рубашки 34,4. Температура продукта 33 градуса. зерно немного уплотнится сейчас. Будем выгружать. Прям по ходу пьес ориентируюсь, вот так вот лопаткой отгребаю от слива, лопатку используем как дренаж, и через слив отлично сходит сыворотка, у нас остается одно сырное зерно. Вот, сходит сыворотка, и там части сырного зерна вылетает и попадает в сырную форму. Так что, в принципе, достаточно удобно. Так можно оставить, пускай они понемногу стекает, потому что сырное зерно уже отгрузить отдельно из сырования. Такой себе условно дренажный контейнер. Кастрюля для слива сыворотки, черпак для душлах и сырная форма. Открываем кран слива продукта. Видим, достаточно неплохо получается можно сказать, удобно. Прикрываем, ждем, пока сядет. Тут у нас вот так вот остаток сырное зерно. Чуть-чуть. вторая форма сыворотки осталось мало тут уже достаточно плотная масса поэтому через слив больше не идет